Духовное руководство на примере Иисуса Навина. Хорошо, следующий пункт. Иисус Навин был мужем веры. Иисус Навин был мужем веры. Если вы лидеры, и вы хотите быть лидеры или лидером в духовных вещах, Божьих вещах, очень важно, чтобы вы научились ходить и действовать верой. Дорогие мои, ты не сможешь добить или добиваться что-то значительного в духовном мире, ты не сможешь осуществлять или добить успеха или какого-нибудь в духовном мире, а также в божественных делах, Божьих делах, без веры. Библия нам ясно говорит, Евреям, 11 глава, 6 стих, что без веры угодить Богу невозможно. Кто из вас хочет угодить Богу? Вы можете служить Богу, но чтобы угождать Его, это другое дело. Вы можете работать для Бога, вы можете дать все ваше имение Богу, но чтобы угодить Его, это другое дело. Работу, которую вы осуществляете для Бога, это Его не угождает. Труд, который вы несете для Бога, это не то, что угождает Его. Я вам скажу то, что угождает Бога. То, что угождает Бога, это вера, с которой вы осуществляете этот труд, это служение, эту работу для Него. Если вы даете Богу деньги, жертвуете или что угодно, что вы делаете для Бога, вы должны это делать. Верой. Может быть, вы служите мужу Божьему. Может быть, вы делаете что-то доброе для церкви или для верующих. Когда вы это делаете, вы должны делать это в осознании того, что вы делаете вера в Бога, чтобы получить не от человека, чтобы кто-то видел вас, чтобы не человек видел вас, но чтобы всемогущий Бог сам увидел ваше сердце и возблагодарит вас. Поэтому вера необходима, чтобы вы могли получить что-нибудь в духовном мире. Вера необходима, чтобы Бог мог отметить ваше имя. Вера необходима, чтобы вы могли быть отмеченным Богом и быть признаны Богом на Его призе и на Его награде. Без веры угодить Богу невозможно. Без веры угодить Богу невозможно. Нужна вера, чтобы ходить с Богом. Нужна вера, чтобы делать Божье дела. Нужна вера, чтобы делать и знать свое призвание и выполнить это призвание. Поэтому это важный пункт даже в жизни Иисуса Навина. И он доказал всем, даже всем обществам Израиля, что он был мужем веры. И необходимо проверки. Дорогие мои, если Бог вам дал видение, или может быть Бог вас призвал, или вы имеете в вашем сердце служить Богу. Но вы знаете что? Даже если он дал вам самое великое призвание, которое только что возможно, если он дал вам самый большой дар, который возможно, ему все равно придется проверить вашу веру. Если вы есть муж веры или нет, или женщина веры, ему все равно придется проверить вашу веру. Поэтому не случайно после того, как вы приходите к Богу, Бог допускает, чтобы какие-то искушения постигли вас. Бог допускает, чтобы некоторые проблемы пришли в ваш путь. Бог допускает, чтобы испытания пришли к вам. Бог допускает, чтобы искушения пришли на ваш путь. Почему? Потому что Он очень знает и видит, как вы будете себя вести и поступать во время искушения и испытаний. Что вы будете делать, когда обстоятельства говорят одно? Что вы скажете, когда все против вас, все против вас? Что ты скажешь? Ты скажешь потому, что ты видишь или слышишь. Ты скажешь то, что люди говорят тебе, или то, что ты слышишь у них. Или ты скажешь потому, что Дух тебе внутри говорит. Потому что Слово живого Бога говорит. Будешь ли ты поступать по вере или поколебаться в сложных ситуациях? Поэтому Бог будет посылать тебе, даже если случайно ты не попадешь в неприятности. Бог допустит, чтобы ты попадешь в такие ситуации. Аллилуйя. Он уже знает свой характер. Он уже знает, кто ты на самом деле. Он уже знает, может быть, ты только человеком слова, или ты человеком духа также. Аллилуйя. И в жизни Иисуса Навина был такой момент, когда Бог допустил ему испытание, когда Бог поставил его в таком неловком положении, что весь общество израильское и все друзья его, которые были вместе с ним, были против того, что он собирался сказать. Они имели другое
другое мнение. И они хотели его замолчать. Они даже грозили его и Халев убить камнями. Но в это время, именно в это время, это была возможность, и хорошая возможность, чтобы Бог проверил, кто же он такой. Муж веры или муж народа. Ты хочешь быть муж народа, ты не сможешь угодить Богу. Только муж веры угождает Богу. Если ты хочешь, чтобы люди имеют хорошее мнение о тебе, ты не можешь угодить Богу. Поэтому тебе лучше рискнуть того, что люди будут говорить плохо о тебе, но чтобы Бог подумал о тебе. А затем он на свою сторону пробросит такую силу, которые будут больше за тобой, гораздо больше тех людей, которые были против тебя. Аллилуйя. Когда Израиль вместе с этими 10 загладителями были против Иисуса Навина и Халева, они хотели его побить камнями. Но он стоял. Но потому что он устоял, Бог ему дал такую возможность, что на будущее, потому что он был мужем веры, угодил Богу. И он рискнул, чтобы все люди были против него. Пришло другое время. Время, когда Бог теперь ставит за ним, на его сторону. Не то, что 2 человека. Не только один Халев, но вся общество Израиля. Вся общество Израиля стояла за ним. И когда он сказал, кому вы будете служить, Богу или нет, а я и дом отца моего, и мой дом, мы будем служить Господу. Вся общество Израиля говорит, да, мы тоже будем служить Богу. Я вам дам другой пример. Что я имею в виду? Я имею в виду, допустим, со своей личной жизни, что когда я покаялся, у меня было, может быть, 100 человек, 100 друзей, это слишком много, меньше, конечно, может быть 5, может быть 10, но когда я покаялся, короче, все они понимали меня. Все сказали, что ты что, ты с ума сошел? Значит, мой дом не понимал меня. Все, которые я знал в это время, они сказали, что ты все, с ума уже все. Конечно, можно с тобой поддерживать отношения, но ты уже нам не друг. Но они были против меня в это время. Бог допустил. Да, Бог знал. Бог собственно это допустил, чтобы видеть, что ты скажешь. И мой папа мне сказал, выбери, либо это дом, и эта фамилия, либо твою церковь и твой Бог. Но я, слава Богу, Бог мне дал веру, и я выбрал свою церковь. Но со временем, видите, если бы я смотрел бы на друзей, которые были против меня в это время, их максимум было, может быть, 100 человек. Ты не можешь иметь 100 друзей. И, короче, может быть, 100 человек максимум. Вот они все были против меня. Но теперь я стоял за Богом. Бог видел мое сердце, что я стоял в то время. И сейчас в настоящее время, потому что я стоял, я верил его, я угождал его в это время. И когда сказалось, как будто обстоятельства были против, теперь за мною он поставил не 100 человек, он поставил за мной сейчас много больше 100 человек, которые полностью за мной. Видишь? Поэтому сколько друзей у тебя есть? Сколько родственников у тебя есть? Может быть 100, может быть 10, может быть 40, может быть 50. Это не очень много. Сравнение с теми родственниками, которые даже здесь в одной церкви. Бог тебе даст. Несмотря на земного шара. Амин. Когда ты угождаешь Богу во время испытаний, когда ты угождаешь Богу во время трудностей, когда Он дает тебе такие обстоятельства и ситуации, чтобы проверить тебя, проверить твою веру. Когда все люди скажут, кого ты выберешь, Бога или народа. Когда ты скажешь, я один, меня убьют, побьют меня камнями, но я все равно рискну. Я выберу Бога. Ты угодил Богу, и Бог знает, как поставить в свою сторону те же самые люди, которые были против тебя. Потому что ты угождал Богу верою. Аллилуйя. Библия говорит, без веры, никто не может угодить Богу. Таким образом Бог проверит и узнает, что у тебя есть вера. Что ты будешь делать в испытаниях? Как ты будешь поступать? Трудности, трудные обстоятельства. Поэтому у тебя будет как лидер обстоятельства такие, которые где ты будешь знать, на чьей стороне ты стоишь. Мы поем такую песню, 6 слов ты поверишь.
Czym słowam ty powiesz? Słowam Boga или словам человека. Вот. Будет такой момент, будет такое время по-настоящему, когда тебе не придется задать такой вопрос. Ты самому себе начнешь задавать такой вопрос. Аллилуйя. Но когда ты будешь выбирать слово Господне в такое время испытаний, время сложности, время, когда нет чего кушать, время, когда нет копейки, чтобы платить за транспорт или за метро. Аллилуйя. Когда Бог уже видит, что будет выходить твой уст. Бог уже слышит, что ты скажешь. Бог уже тогда знает, кому ты будешь верить в это время. Вот в это время вера проверяется. Вера не проверяется, когда все в порядке. Вера не проверяется, когда ничего не против тебя. Вера проверяется, когда все буквально против тебя. Аллилуйя. Когда ты сможешь сказать, либо все, или только я с Богом. Но Бог уже, чтобы ты тогда мог остановился на Бога и подтвердить твою веру, силу, могущество твоего Господа и Спасителя. О, аллилуйя. Дайте ему славу, аллилуйя. Поэтому я спросил у вас сегодня, то есть вас готов восклицать Господу? Потому что я чувствую, что вниз сплот ваша не хочется это делать. Вы должны научиться делать те вещи, которые не популярны перед людьми. Вы должны научиться быстро это делать. Потому что вы должны лучше верить Богу, верить словам Господа, чем то, что люди говорят, что ты с ума сошел или ум на месте. Не важно, как он думает, важно, как Бог думает. Аллилуйя. И ты должен привыкнуть кричать, пока все хорошо. Потому что если ты не кричишь, пока все хорошо, что ты будешь делать, когда все плохо? Поэтому научись благодарить во всяких ситуациях. Когда ты привыкнешь к этому, единственное то, что будет выходить из тебя, это не будет иметь роль хорошо или плохо. Если ты привыкнешь прославлять Бога во всех ситуациях, ты увидишь, что даже когда все плохо, ты начнешь давать Богу славу. И Бог скажет, вау, человек, верь во мне. И Бог говорит, он угождает меня. Аллилуйя. Верою. Мы угождаем Богу. Верою. Мы Богу угождаем. Верою. Что такое вера? Это когда ты стоишь за Бога, когда это обстоятельства против тебя. Я верю, что мой Бог. Я верю, что мой Бог. Я верю, что Бог. Я верю, что Бог. Я верю. Бог сделай что-то лучше. Бог изменит эту ситуацию. Что Бог перевернул события. Я верю. Еще, может быть, тяжелее тебе еще стало. Говорю, но я верю. Тяжелее еще стало, но я верю. Тяжелее еще стало, слава Богу, я верю. Мой Бог, аллилуйя. Мой Бог, аллилуйя. Он верен и праведен. Он верен и праведен. Он верен и праведен. Он верен. Мой Бог. Ты уже все потерял. Ты уже потерял свой дом. Даже ты собираешься свою жену потерять или своего мужа потерять. Это мой Бог все равно. Аллилуйя. Мой Бог. Вот что значит вера. Когда ты сможешь сказать мой Бог в это время. Но мой Бог. Но мой Бог. Но мой Бог. Когда все против. Вот тогда мы скажем, что у тебя есть вера. Но я не ощущаю, насколько определение веры у тебя есть. Очень многие знают и наизусть очень много теоретических определений веры. Вера это. Да не важно, сколько это, ты знаешь. Вам нужно, что Бог уже знает. Что ты скажешь в противных ситуациях. Аллилуйя. Я говорю аллилуйя. О, аллилуйя. Иисус Навин был мужем веры. Каким образом он это доказал? Давайте посмотрим. Аллилуйя. Числа 13 глава. Вы можете читать с 31 по 34. А также числа 14. 14:38. Давайте будем читать сначала 13. Но Халев успокаивал народ. Помните, что Халев не был один, кто был с Халевом? Не слышу. Это был Халев Иисус Навин.
Успокоивал народ перед Моисеем, говоря: пойдем и завладеем ею, потому что мы можем одолеть ее. А те, которые ходили с ним, говорили: не можем мы идти против народа сего, ибо он сильнее нас. И распускали худую молву о земле, которую они осматривали между сынами Израилевыми, говоря: земля, которую проходили мы для осмотра, есть земля, поедающая, живущая на ней. И весь народ, который видели мы среди ей, люди высокорослые. Вы видите, когда они это говорили, сколько их было? Их было 12 мужей. 2 человека говорят, что мы можем, что несмотря на то, что там высокорослые люди, мы можем идти против них. 10 говорит: нет, эти люди сильнее нас. И это была правда. Все они видели, что они были сильнее их. Но эти двое, Халев и Иисус нами, они верили в Бога. Вот что такое вера. 10 против 2. Но они говорили, что должен победить. Если 10 против 2, по математике, кто победит? 10. Когда они уже готовы тебя задавить, завалить полностью. Вот тогда вера и проявляется. Вот тогда они устояли и уверены. Вера твоя жизнь проявится. Когда действительно ты видишь, что все против тебя. И ты все еще говоришь: но мы сможем с моим Богом. Потому что Бог со мной. Мы сможем. Бог устроил эту ситуацию. Как вы думаете, кто послал их осмотреть эту землю? Кто послал их? Не Моисей, Бог ему сказал. Да Бог послал, это Бог устроил эту ситуацию. Чтобы это парень, который должен быть, потому что Бог это выбрал между ними. Чтобы Бог это мог проверить, каким духом у него есть. Муж верил ли он или нет? Муж верил ли он или нет? Когда все... И это маленькая случай, то, что мы читаем. Есть другое место, когда вы будете читать, там написано, что народ хотел бросить их камнями. Все разозляли на них. И они сказали: не, мы сможем. Убейте нас, но мы сможем с Богом. Бросайте нам камни, но с Богом мы сможем. Не поколебались в своей уверенности. Лидеры! Я вам хочу сказать. Если бы ваш пастор не был таким человеком, эта церковь бы не стояла, где она стоит сейчас. Вы знаете мою историю? Дьявол делал все, чтобы меня выгнать с страной до рождения этой церкви. 4 раза меня полностью очистили дом. Хватило. Тот однажды меня спрашивал, что Бог в это время делал. Спал или что-то? Нет. Он не спал, он допустил, чтобы это случилось. Потому что ему надо знать, кому доверяется хлеб, который принадлежит детям. Чтобы Бог знал, что он не такой, который забросит его сам. Бог должен знать, что человек, который даст то, что стоит, чего стоит. Это человек, который устоит в всякой ситуации и любой обстоятельства, который выдержит. Бог должен знать, что ты есть человек, который лучше будет верить Богу, него, чем в обстоятельства, да и когда это против тебя полностью. Поэтому то, что случилось с Иисусом Навином, Бог это допустил, он видел. И есть награда за таких вещей. Аминь. Есть награда, которая идет. Давайте посмотрим еще 13 главу. 38 стих. Только Иисус, сын Навин, и Халев, сын Ефонин, остались живы из тех мужей, которые ходили осматривать землю. Вера твоя спасет тебя. Уровень твоя вера тебя спасет. Насколько она больше, и насколько она малая, многие из вас, вы бунтуете, вы против себя же. Не, когда. Я не могу молиться по 2 часа, я не могу... Не могу так сидеть, я не могу ходить подряд. Мера твоей веры.
Naskoka na bashaya limala. Naskoka pabete moja shimazi. Vera tvoja определяет. Количество победы. По количеству сражений, которые ты выиграешь. Развивай твою веру. Развивай твою веру. Это также подтверждается этим евреям 11:6. Что без веры угодить Богу нельзя. Ибо Он есть воздающим, как написано до конца, ищущим Его. Как? Ибо ищущим Его воздает. Без Бога угодить Богу нельзя, ибо ищущим Его. Что видите? Если ты говоришь, я не могу... Как у тебя будет вера, если ты не будешь искать Его? Ищущим Его. Потому что у ищущих Его есть вера. Тем больше ты будешь искать Его лицо, тем больше веры у тебя появится. А ищущим Его Он воздает. Ищи Его, и у тебя больше веры, и ты получаешь больше. Очень просто. Ищущим Его воздает. Тем больше ты будешь искать Бога, лицо Его, тем больше у тебя вера. Тем больше ты ищешь Его, тем больше ты получаешь Его. Только ищешь Его. Ищи возможность больше познать Бога. Ищи возможность больше Ему служить. Ищи возможность откровения, больше откровения. Больше ведения. Ищи больше пути, как ты можешь реализовать себе служение Бога. Тем больше веры, тем больше ты ищешь Бога, тем больше ты получаешь духовные дары и благословения физические. Аллилуйя. Иисус Навин это понял. И он стоял на месте. Он был компромиссным типом. Он не говорит, что хорошо, я скажу только один раз или два раза, что мы можем взять, если Бог с нами. Хорошо, они против меня. Если они еще будут против меня, я замолчу. Я уже сказал один раз, я замолчу. Буду нейтральным. Не буду нейтральным. Ищи Бога. Нейтральным не надо. Устои до конца, устой до конца. Ищи Его, ищи. Не просто стой на месте. Двигайся. Ищи Его. Если ты хочешь быть великим в руках Божьей, дорогой мой, у тебя будет 1001 такая возможность проверяться в вере. У тебя будут моменты во все направления. Будут моменты, когда у тебя не будет... Даже если ты думаешь, что ты имеешь достаточно сейчас. Будет время, когда ты думаешь, что у меня даже нету денег. Может быть, у тебя в это время даже 10 миллионов. Но ты насколько уже распланировали, что ты не успеваешь, у тебя не остается купоны. Может быть, ты уже раздавал всем кому-то, даже не важно, во все направления, у тебя будет испытание в этом направлении, чтобы Бог мог сказать, да, Он верит в меня до конца. И Бог начинает тебя благословить дальше. И у тебя будет такое испытание, может быть, семьи. Ты думаешь, что у меня такое отношение с женой и с мужем, такое чудесное. Потом напряжение какое-то. Бог уже знает, если в этом направлении ты будешь иметь веру до конца. Может быть, на работу, у тебя будет с рабочими или какими-то людьми, с коллегами, какие-то сложности. И ты говоришь, что я не знаю, если ты начнешь работать, ты не веришь до конца. Я верю, что Бог изменит эту ситуацию. Я верю, что Бог может такую веру. Во всех направлениях твоей жизни. Не думаешь, что в церкви я буду по вере, по духу, а на работе я буду по плоти. Ты думаешь, что ты уже на работе, Бог уже не мудрый, ты уже умнее, чем его на работе. Или у семьи. Я знал, как... Есть мужчина, который мне сказал, моя жена, если она скажет такая, я знал, как с ней справляться. Я такой, тут Бога даже призывать не надо. Я знал, как с ней справляться. Сам. Ты не можешь справляться, даже если она твоя жена. Надо верить Богу, даже в этом ситуации. Во все ситуации своей жизни. Просто верь, что Бог изменит это. Очень часто мы полагаемся на себе. Очень часто мы думаем, что не надо даже молиться в этом направлении. Даже забиваем. Голова заболела. Я таблетку. Ищи таблетку. 2 дня. Звонит друзьям. У тебя есть там панадол или что-то? Он говорит, что ты уже помолился? Помолился. А я даже не подумал. Верь Бог во все ситуации. Даже в этом. Но ищи верить Богу во все ситуации. Потому что у тебя будут такие ситуации, когда как раз вера, Бог хочет только проверить, насколько ты веришь Ему. Именно Ему.
не в себе только, но ему. Иисус навет доказал, что он муж веры. Весь народ был против него. Вся общество была против него. Вы знаете, что многие из вас, лидеры, вы не можете выстоять общественное мнение. Есть многие из вас, которые боитесь, вы не чувствуете себя ловко, когда люди не согласны с вашим мнением. Вы не можете устоять, как мне сказать вам. Вы не можете устоять вашу позицию, ваши точки зрения. Потому что вы стесняетесь, вы стесняетесь, вы не хотите, чтобы люди подумали о вас плохо. Порваться с этого плена. Это тоже быть лидером в рука Божья. Ты должен уметь устоять, как Иисус. Если все не понимают тебя, ты скажешь, извините меня, но я так считаю. Бог так говорит. Вы должны научиться устоять в вашем месте. Если это человек муж Божий, если это человек даже неверующий, но он тебя будет уважать тебя за это, за принцип. У тебя есть принцип, ты принципиальный человек. Аминь. Аллилуйя. Следующий пункт. Иисус Навин был человеком, который мог выдержать повышение. Мы все знаем, что такое повышение. Ты по службе, допустим, повышение идет. Иисус Навин был человеком, который мог выдержать повышение. Вы думаете, что за качество такое? Я вам объясню. Есть очень много людей на свете сегодня. Чудесные люди, добрые, хорошие, просто сказочные люди просто. Когда действительно. Но они такие, пока ты не поставишь их на какую-то великую или высокую должность. Они такие почти совершенные люди, пока они внизу там. Есть люди, которые не могут и не умеют выдерживать повышение. Когда ты повышаешь их, некоторых людей, их эффективность падает. Когда тебя повышают, больше ответственности требуется от тебя, правда? Но они, когда они были внизу, они могли выполнить любую работу. Скажи что-нибудь, они сделают. Но когда ты повышаешь их, они не выдерживают, они начинают гулять. Именно тогда они начинают войти в запой всякие. Именно тогда они начинают гулять и так далее. Это маленькая проблема. Но самая распространенная проблема в том, что когда людей повышают, они очень часто попадают в зависимость и гордость. Самая большая проблема. Не выдерживают повышение, потому что они тут же падают в гордость. Не выдерживают, потому что падают в гордость. Это очень распространенное. Человек быть чудесным человеком. Ты его поставил лидером, и он начал разогнать всех овец. Все начали клясться, что я не буду ходить в эту домашнюю группу, я лучше не буду ходить в землю. Ты поставил лидером, и все люди, которые любили его раньше, они начали дрожать со скалы, когда он появляется. Террор появился. И проблема таких людей, это неуверенность. То есть у них нет уверенности в себе. Они хотят закрепить за собой место. Человек забывает, что авторитет и власть идет не от твоих действий, не от тебя, но от Бога. Ты не можешь страхом и напуганием составлять людей, чтобы они уважали тебя или ты не можешь править законом. Даже Бог пытался править законом, не сработало. Ты должен править любви сейчас. Есть два закона. Был один в Старом Завете. Это был закон, есть два принципа. Первый принцип был использован Богом и употребляем Богом в Старом Завете, в Ветхом Завете. Это был принцип или заповедь закона. Это был закон. Бог использовал, экспериментировал на человека, использовал на человека, можно править человеком через закон. Это метод, потерпела поражение, промахнулся. Это не сработало. Но в Новом Завете Бог использовал другой метод, чтобы править человеком. И это любовь. Аллилуйя.
Pentru că dani duma ite lidere, stroi, svojosastva, ele Božje sredstva, tem bolje. Metodom terora, ili napuganje, ili zakona. Zakon ni srabota dla ljudi v Novem Starom Zavete, tem bolje v Novem Zavete, tem bolje dla tebe. Ni pa stav, daje ni stroj svoje služenje, daje tvoj dom, daje tvoj lični жизнь na основании закона. Ты должен строить твою жизнь на основании любви. Аполлон сказал что-то очень интересное. Он сказал, я признаю, он говорит, я был великим. Я захватил мир. Александр Македонский был великим. Он захватил мир и правил миром. Он говорит, Иисус Христос был великим. Он тоже захватил мир и правил миром. Но из нас все, я уважаю Иисуса Христа. И я знаю, что Он величие, Он больше, чем нас. Потому что и Аполлон захватили мир, но посредством войны и насилия. Но Иисус, вау, захватил мир посредством любви. Макунту макатанда. Поэтому ты не будь Наполеоном. Никто тебя не будет уважать, что ты Наполеон. Не будь Македонского, будь Иисусом. Поэтому Он тебя спас и дал тебе Его Дух. Поэтому не будь из тех людей, которые небезопасны за свое положение. Если тебя Бог повышает, или кто-то Бог использует, чтобы тебя повесить, останься смиренным. Останься смиренным. Даже если люди, которые должны быть в своем подчинении, тебя не подчиняют, скажи слава Богу. Бог, который тебя дал это место, даст тебе авторитет, чтобы эти люди тебя подчиняли. Скажи, спросите у людей, которые вокруг меня, если я что-то говорю им делать, они не делают, знаешь, что я делаю? Я иду и сам делаю. Я не жалуюсь, я позову их, я говорю, я тебе сказал это делать. Ты обещал мне это делать. Почему ты это не делал? Он смотрит глупо, как будто он не мой. Я говорю, хорошо, уходи отсюда. Я сам иду и делаю. Он может это не делать по разным причинам. Может быть, пренебрегал, может быть, он не уважал, может быть, он забил, может быть, не важно. Но время придет, когда Бог видит, что твое сердце все равноправно. Вы видите, я вам скажу что-то. В этой церкви я бил всем. Было время, когда я был в группе порядка. Я сам пастор. Было время, когда я собирал аппаратуру. Было время, когда я пел в группе прославления. Было время, когда я учил. Было время, когда я считал деньги. Было время, когда я все это делал. И если нужно, я не осуждаю, мне не важно, что я делал. Было даже время, когда я мел, чистил себе. И если надо, я любой из этих вещей сделаю, любое время. Мне все равно. Если люди, которые должны это делать, не делают это, я еще такой, у меня еще такое же сердце. Я еще пойду делать. Я не хочу, говорю, нет, почему ты делаешь? Ты не можешь править через террор. Остался смиренным. Какое бы место Бог тебя не поставил. Какое бы место Бог тебя не поставил, знай, что это Его место. Если Он хочет, Он может тебя освободить от этого любое время. Если Он хочет, Он может тебя оставить. Если Он хочет, Он тебя может повесить. Просто будь таким, будь смиренным любое время. Просто, я очень боюсь это положение. Я очень боюсь, чтобы это не случилось в моей церкви. Я просто боюсь очень часто люди жалуются мне за многих из лидеров. И я просто переживаю за них, что как я молюсь, чтобы эти люди имели сердце их пастора. Чтобы они думали, что они уже кто-то большие, потому что они либо администратор, или заместитель пастора, или любое. Кто бы это ни был. Ты должен быть смиренным всегда. Сохрани сердце слуга. Даже если ты самый большой, сохрани сердце слуга. Выдержи испытание, повышение. Иисус нами выдерживал повышение. И вы знаете, когда мы смотрели его историю, сначала мы видели, что он сначала был кем? Рабом. Амин. Потом он стал воином. А потом что он стал дальше? Сначала он был рабом, потом он стал кем? Он был человеком, который любил молиться, быть в присутствии Божьем, так? А потом он был воином. А потом Бог его повесил и дал ему это самое,
rukapaložene, помазание Моисея. И то есть, когда он был рабом, сами представляете себе, да? Он был рабом, у него ничего не было. Он был рабом и всего-навсего. Но потом Бог видел его сердце. Бог его из фазенда, или как бы. Да, фазенда. Бог его освободил из фазенды, потому что раб в основном работает на фазенде, понимаете? И Бог его освободил, он видел его сердце. Бог его освободил из фазенды. И Бог его привел в дом, чтобы он был присутствие Божье. В доме Божьем, представляете? И Бог молился там. И он возлюбил присутствие Бога. Аллилуйя. Но и Бог видит, что он человек, который верит даже в это. Он поставил его воином, чтобы руководить армию. Пока Моисей поднимал руки, и он вел армию. Аллилуйя. Амин. И он уже поднимается под лестницей. Амин. И он все еще был смиренный. И Моисей сказал ему, жди меня здесь. Он ждал. Аллилуйя. И он не говорит, что я теперь уже выиграл войну. Он был смиренный. Он выдерживал испытание времени, испытание повышения. А потом Бог его поставил над Израилем. И он все еще был верным, смиренным. И старайся иметь такое сердце. Старайся иметь такое сердце. Старайся иметь такое сердце. Не прав через террор. Гордость — это то, что мешает людям получить восхищение и повышение присутствия Божьего. Если тебя, тем больше вообще Бог тебя поднимает, тем смирение ты должен быть. Особенно в отношении к людям. Потому что ты не должен господствовать над людьми, ты должен служить. Я прошу вас во имя Иисуса. Вы должны быть из тех, которые падают. Но вы должны быть из тех, которые что? Выдерживают повышение. Аллилуйя. И откройте, пожалуйста, Иисус Навин. 3 глава 7 стих. Иисус Навин 3:7. Я быстренько пущу. Тогда Господь сказал Иисусу, в сей день я начну прославлять тебя перед ушами всех сынов Израиля, дабы они узнали, что как я был с Моисеем, так буду и с тобой. Вы знаете, что случилось? Бог видел, что у него было такое сердце, с одной стадии на другую, с одной стадии на другую, с одной стадии на другую. И Бог сказал, я уже проверил. И видел, что у тебя такое же сердце. И он сказал, с этого дня я начну прославлять тебя. Я начну прославлять тебя перед ушами всех сынов Израиля. Скажи мне, пожалуйста, кто прославляет человека? Кто прославляет мужа Божьего? Я начну прославлять тебя. Дорогой мой, не старайся прославлять себе. Бог, который тебе дал это место, Бог, который тебя поставил там, Он знает, когда тебя прославить. Вы знаете, его сразу не начали прославлять. Он уже был на месте Моисея. Это уже книга Иисуса Навина. Моисей уже умер. Он уже вел даже землю. Он уже вел народа. Некоторое время он был лидером. Но он был лидером народа, но Бог еще его не прославлял. Настоящее уважение. Не ищите в себе уважение от людей. Настоящее уважение и прославление придет от Бога. И Бог знает способ, как это делать. Бог знает способ, как это делать. И я помню, когда мы начали нашу церковь, я даже сказал людям в нашей церкви, что я даже не хочу, чтобы вы меня назвали пастором Sunday и так далее. Просто скажите Sunday. Я не все равно, в принципе. Но настало время, когда Бог начал посылать проповедников за проповедников, которые говорили об одной и той же самой теме. Не даже стало неловко. Потому что получается, что когда люди приезжают, они видят, как люди относятся к своему пастору. И это было время, когда до этого у нас тоже были гости. Аминь. Но это просто было время, когда Бог решил именно покончить с Сандея и поставить пастора Сандея. Мне не приходится прийти в церковь и начинать говорить, я запрещаю вас во имя Иисуса, начните меня назвать. Это не стоит. Бог, который тебя ставил там, Он знает, как тебя поднимать. И прославить. Ты не должен говорить, что я делал постановление во имя Иисуса. Перестаньте меня назвать Sunday, начните меня назвать пастора Sunday, ça c'est mon acheteur.
Если католик говорит, ты знаешь, я твой лидер домашней группы, ты должен обращаться на меня на «вы». Он напоминает о тебе, чтобы ты знал. Но Иисус Давид, хотя он был лидером народа, он ждал, чтобы Бог начал его возвышать. И Бог знает, как он тебе это делает. Аминь. Но ты сохрани твое сердце. Продолжай быть смиренным. Продолжай быть смиренным. Yes, продолжай быть смиренным. Это то же самое финансово и так далее. И было время, когда мы только что начали церковь. Мы еле-еле платили за аренду. У нас Юрий Иванович был там директором, как бы, церковного совета, администратором церкви. И он говорит, кто-то приехал с Америки, говорит, что вы не платите вашему пастору ничего, это нехорошо. Короче, они говорят, мы будем платить тебе $50. И они платили, я ждал, я терпел. И потом было время, когда я женился, я говорю, ты уже женился, пастор, давайте мы повесим тебя. И они повесили, я ждал, и церковь росла, и у нас было, для этого у нас было больше денег, которые можно платить пастору. И я просто ждал. Ты не должен говорить, что платите мне больше сейчас, потому что я ждал. Аллилуйя. Ты должен быть довольным, и просто жди Бога. Это Бог это делает, аминь. Но он всегда знает, что это кого это делает. И однажды Юрий Иванович пришел спать, ночевать у меня дома. Он говорит, я уже не могу себя нормально, уже 2 недели, это место не выходит из этого головы, надо тебя повесить зарплату. Я говорю, да, сколько? И он сказал, я был в шоке. Слава Богу, спасибо. И я уже знал, до этого Бог мне это уже говорил, что это должно случиться. Я говорю, Бог, ты ему скажи. И Бог сказал ему и моей жене то же самое, чтобы она тоже знала. И чтобы это было, то я Бог знает, не переживай. Hello? Просто будь смиренным там где-то есть. Продолжай быть смиренным. Аминь. Просто продолжай быть смиренным. И Бог знает, как заботиться о тебе. Аллилуйя. 1 Тимофей, 3 глава. Особенно если вы увеличиваетесь, если вы поднимаетесь, или вас поднимает Господь, тем больше вам надо быть смиренным. 3 глава, 4 по 7 стихи. Хорошо управляющим домом своим, детей содержащих в послушании, со всякой честностью. Ибо кто не умеет управлять собственным домом, тот будет ли печись о церкви Божией, не должен быть из новообращенных, чтобы не возгордился и не подпал осуждению с дьяволом. Надлежит ему также иметь доброе свидетельство от внешней, чтобы не впасть на нарекание и сеть дьявольская. Видите, здесь есть определенные требования к человеку, который должен быть лидером. И очень интересные вещи здесь написано. О том, что, во-первых, он должен содержать свой дом в порядке. Если он не может править своим домом, то он не может также править Божий дом. Так? Что это значит? Это значит, что человек должен быть успешным на начальном уровне. Ты должен быть успешным дома. Дом твой это чтобы повесить тебе, чтобы быть... Это Бог повышает человека, да? Мы говорим о том, что Бог повесил Иисуса Навина, потому что у него было правильное сердце, и он видел эти повышения. До того, как Бог его повесил на другой уровне, он видел, что он справлялся с тем, где он был раньше. Поэтому Бог говорит, если у человека есть проблемы дома, если он не может править своим домом, имеется в виду, конечно, мужчины здесь, если он не может править своим домом, то ему бесполезно лезть на лидерство в церкви. Потому что он был вельми мало. Если он может править своими детьми тоже, или она не может править своими детьми, то это тоже бесполезно, потому что ты еще не делали это. Еще Библия говорит, из новообращенных тоже не спешите ставить лидером. Почему Бог говорит, из новообращенных не спешите ставить лидером? Чтобы не возгордились. Там же написано, чтобы дьявол его не искусил через гордость. Потому что когда человек быстро летает вперед, если он новый только что пришел, и он уже стал лидером.
И если он будет осторожен, этот дьявол специально приходит, чтобы искушать людей. Он мне возгордился, я такой, я умею. А Бог не хочет, чтобы люди возгордились, потому что гордому он противится. Аминь. И поэтому сохраните себя. Даже Бог помогает нам здесь, Он хочет помочь нам сохранять наших братьев и сестер новые. И Он говорит, что не поставь их, чтобы не поставь их под стрельбой огня от дьявола. Не поставь их под искушение гордости. Поэтому вообще не поставь их, чтобы они не были искушаемы гордости. Поэтому это то, что когда речь идет о положении, там есть большие атаки, реальные атаки, которые идут от дьявола. И основное из них — гордость. Поэтому если тем больше Бог тебя ставит на какое-то место, я прошу вас, дорогие мои, вы соглашаетесь со мной, что я говорю? Я даже уже не знал, что чтобы это не стало только учением для вас. Поэтому я так очень беспокоюсь об этом, чтобы вы приняли это к сердцу. Что это есть действительно правда. Тем больше Бог возвышает вас, тем смирение, тем любвеобилие вы должны быть, тем шире ваше сердце должно расширяться, чтобы охватывать людей. Чтобы мы не были такие жалованные больше, что ваши люди, они только так на людей. И очень многие люди, как у вас, махают руки на новых, на братьев и сестер. Ты даже не можешь им говорить ничего. Я лидер, иди сюда, позамолчи. Ты должен убить как снежность. Даже если ты в группе порядка, все равно. Даже если ты в группе охраны пастора, все равно ты должен обращаться с людьми с любовью. Конечно, я знаю, что есть некоторые люди, с которыми тяжело обращаться с любовью. Они рвутся и все. Как будто у них лагает. Но ты призван любить. Ты призван любить. Поэтому, если они останавливают пастора, подожди, вы должны с любовью их вести. Что вы такие же? Что даже пастору стало стыдно, что ты его охраняешь. Иногда мне неудобно быть рядом с некоторыми стыдно, вы знаете. Мне стало неловко. Вау. Пожалуйста. Тем больше вы поднимаетесь, тем смирение вы становитесь. Следующий пункт. Иисус Навин способствовал другим людям наследовать их наследство. Взять их наследство. Он помог другим наследовать свое наследство, получить свое наследство. Он ввел их в их землю обетования. Он помог другим людям войти в свою землю обетования. Лидер — это человек, который помогает воспитывать других лидеров. Сегодня на библейской школе как раз был один учитель с Америки, он классный учитель, хорошо учил сегодня. Он говорил как раз об этом, как будто он знал, о чем я буду говорить. Говорил о том, что настоящий лидер, он воспитывает не только помощников, не только рабочих, он воспитывает последователей, он воспитывает других лидеров. Если человек, он говорит, что как тебе знать, если ты настоящий лидер или нет, насколько ты воспитываешь других, сколько у тебя последователей, сколько вы решаете, насколько человек хороший лидер, потому сколько лидеров он поднимает, сколько последователей, не просто помощников. Очень многие все могут иметь помощники. Иметь помощника — это не проблема, просто назначай. Вот ты мой заместитель, ты мой помощник, назначай все. Но последователь, воспитыватель — это человек, который может стоять на твоем месте. Человек, который может иметь способности, которые у тебя есть. Человек, который может делать то, что ты делаешь. Вот последователь. Чтобы когда тебя не будет, он будет продолжать делать то, что ты делаешь. Вот настоящий лидер — это люди, которые умеют воспитывать других лидеров. Именно последователей. Я вам скажу что-то. Это не очень легко.
Jest mnogi ljudi здесь, в мире, в церкви, которые воспитывают людей, так? Они имеют искреннее сердце воспитывать людей. Но когда они доходят, эти люди, которые они воспитывают, доходят до определенной стадии, эти люди просто не выдерживают больше. Они уходят. Потому что когда они были маленькие, они ничего не знали. Они терпели. Они только захватили за все. Но теперь, когда они уже знают что-то, им уже неохотно остаться с этим человеком. Потому что этот человек не есть хороший лидер. Он не воспитывает, он не может воспитывать последователей. А хороший лидер, даже последователи, которые он воспитывает, они не хотят его оставить. Им больно оставлять их. Но человек, который не развит в этом, лидеры, они становятся, все уходят. Он набирает других людей, они доходят до определенного времени, степени, и все уходят от него. Все уходят. Кто-нибудь заметил это когда-нибудь? То есть люди, лидеры, которые не умеют, не способны воспитывать других лидеров. Он набирает еще другую группу людей. И они тоже, он воспитывает их, до какой-то степени все уходят опять. Он не лидер, ему самому надо быть. Он пошинение кого-то. Вы здесь? Это значит, что он что-то неправильно делает. Если люди убегают от тебя, особенно люди, которые когда-то уважали тебя, это значит, у тебя не хватает любви, короче. Ты отталкиваешь, значит. Это значит, у тебя ты недостаточно прост, ты недостаточно, чтобы людям было приятно быть с тобой, поэтому они уходят. Ты должен быть достаточно простым, чтобы сказать правду, и чтобы вести им одновременно, и чтобы им нравилось быть с тобой. Если нет, как только что они получат то, что они хотят, они аллилуйя. Они убегут от тебя. Но ты должен быть хорошим лидером. Ты будешь воспитывать последователей, которые будут гордиться, что они вышли с тебя. Аминь. Я знал такие пасторы, начинал церковь, все хорошо, 50 человек, и все разошлись. Остались 5-10 человек. А потом начинал, работал как ночью. Потом 50 человек, все дошли до этого, а потом все разошлись. А потом 50 человек, потом все разошлись. Эти люди плохие, эти тоже плохие, эти плохие. Только люди плохие. Они никогда не плохие. Я был себя в домашнем группе раньше, было 10 человек. Потихонечку, 5 человек. А потом набирает людей. А потом 15 человек. Потом 5 человек. А потом набирает 12 человек. А потом не ходят. Звону, не хотим. Что отталкивает людей от тебя? Напишите. И поставьте вопросительный знак. Что отталкивает людей от меня? И потом многоточие поставьте. Вопрос, сначала вопросительный знак, а потом многоточие. Что отталкивает людей от меня? Хорошие лидеры воспитывают последователей. И я вам скажу, человек, который воспитывает заменов или смену, да? Человек, который воспитывает смену и последователей, всегда будет повышаться. Он никогда не останется на месте. Бог всегда его будет повышать. Потому что он воспитывает замену. Он воспитывает людей, которые делают то, что он умеет делать. Как только что они это знают, Бог его ставит дальше. Он воспитывает других, Бог ставит его дальше. Он приводит их, Бог ставит их дальше. Если ты лидер домашней группы, сколько людей уже вышли, сколько лидеров из своей группы уже вышли? Мне не надо ответ себе. То есть, я имею в виду лидеры, которые не просто вышли, а потом пошли куда угодно. Я имею в виду сколько лидеров, такие же вещи, которые ты делаешь, последователи. То есть, человек, который делает то же самое, то, что ты делаешь, продолжай твое дело. Это то, что я имею в виду. Значит, он тоже стал лидером домашней группы, значит, он тоже ведет группу, значит, отсюда еще группу. Вот что я имею в виду.
Если вы найдете таких лидеров, которые воспитывают других лидеров, Бог их будет повышать. Это с одной стороны. И с другой стороны, они доказывают, что у них есть, это значит, у них есть сердце лидера. Сердце, правильное сердце. Но если все пропадают куда-то, подумай хорошенько. Есть некоторые, вроде бы он уже воспитал все вокруг него. Много людей сегодня. Все, много. Хорошо смеется, а потом завтра они все пропали. А потом набирают другую группу вокруг него все. Бедный ты человек. Займись собой. Сиди хорошенько, говорит, Дух Святой, измени меня. Измени меня полностью. Если тебе надо закрыть себя в комнате, пока он это не сделает, пускай он это сделает. Есть один проповедник, который говорил, он взял, и Дух Святой ему сказал, возьми мел, и делай себе кружочка такая. И стал там посередине. И скажи, я не уйду оттуда ни на минуту, пока ты меня не изменишь. Это человек, который имеет, который он действительно серьезно хочет изменения. Это человек, который действительно уже все. Должен меняться. Бог знает, что да, он должен ответить на то. Это человек не уйдет. С этого места на самом деле. То есть очень важно, чтобы вы могли воспитывать замену. Аминь. Очень важно. Иисус Навин помог всех детей Израилевых, всех людей его поколения, кроме тех, которые убили в пустыне, он помог им наследовать землю обетованную. Он привел их в их наследство. Одна из задач лидеров, почему мы называемся лидерами? Одна из наших задач, и это основное, самое большое, это не править, но воспитывать других лидеров. Второй закон, 1 глава 38. 1 глава 38 стих. Иисус Навин, который при тебе, он войдет туда, его утверди, ибо он выведет Израиля во владение его. Hello? Ибо он выведет Израиля во владение его. Моя молитва, чтобы я мог помочь как можно больше людей наследовать и исполнить то призвание, которое Бог имеет для них. Есть некоторые из вас, которые Бог призвал, чтобы вы стали хорошими, чтобы вы имели финансы, и чтобы вы могли помогать делу Божьему через финансы. Мое дело, чтобы помочь вам завоевать именно ваше призвание, ваше владение. То есть, есть некоторые из вас, которые должны стать проповедниками, евангелистами и так далее. Мое видение, моя мечта, чтобы помочь вам стать такими, которые Господь призвал вас быть. Есть некоторые, которые должны стать пасторами, как я сейчас. Я молюсь, чтобы я мог помочь вам стать этими пасторами, которые Бог хочет, чтобы. То есть стать владеть ваше владение. Это каждый лидер, хороший лидер, который помогает другим достичь цели, которые Бог имеет для них. Поэтому я молюсь, чтобы Бог мне дал 1000 человек, которые будут человеком такой же верой, которые будут иметь такое же помазание, чтобы захватить весь мир для Бога. Я молюсь об этом. 1000, и я знаю, что Бог мне даст. Люди, которые не просто закончат библейскую школу или что-то, но которые будут делать подобные вещи по всему миру. И вы увидите. Некоторые вас не увидят, но мы попадем на небо, мы увидим. Я верю в Бога, что Он это сделает. Я хочу помочь как можно больше людей подниматься и достичь то предназначение, которое Бог имеет для них. И вы тоже должны быть такими. Иисус Навин был таким. И мы будем следовать Его примером. Вы начинаете понимать, почему мы имеем школа Иисуса Навина? Вы начинаете понимать по-тихоньку? Хорошо. Если нет, тогда напишите одно место написание. Вы прочтете дома. Мы сейчас не будем считать. Иисус Навин, 21 глава, 43-46. И наконец, это последнее из таких положительных, хороших примеров для подражания, которые я бы хотел, чтобы вы взяли с жизни Иисуса Навина.
Nakonec, последний пункт. Иисус навен был примером успешного лидера. Он был успешным лидером. Ты должен быть успешным. Что значит быть успешным? Это закончить и совершать твое призвание. Павел говорил, что подвигом добрым я подвязался, течение совершил, веру сохранял. Да успешно закончить твое призвание. Дорогие мои, важно не бежать, не закончить рейс. Но важно не бежать, во-первых. Важнее закончить бег. Важно не просто закончить свой бег. Важно закончить первым, успешно. Кто из вас когда-нибудь занимался атлетизмом? Или как у вас? Атлетикой, да? Легкой атлетикой. Я занимался легкой атлетикой. Я был бегун на 100 и 200 метров. Если вы видите 6, обычно 6 или 8 человек стоит. И вы должны за 10 секунд, или за 11 минут для женщин, вы должны бежать 100 метров. Если 6 человек начнет, почти 50 или сколько здесь метров, может быть 100. Если 6 человек начнет рейс, бег, и один выбил. С рейса, он сошел с рейса. Второй сошел с рейса. Один сошел с рейса через 30 метров. Другой сошел с рейса через 50 метров. Третий сошел с рейса через 60 метров. Их 6 любили, да? 3 закончили. Дается только золотой медаль. 3 закончили рейс. 1 закончил первый. Второй, 6 человек, идите сюда быстренько. 6. Быстренько. Займи свое место. Следующее. Вот высвоили. Где 6-й? Во. Слава Богу. Хорошо, начните двигаться. Вот зашел один. Второй зашел. Третий. Вот, молодец. Там стой. Да, стойте так. Все, вот финиш. Вот финиш. Остался там. Как вы били, да. Вот финиш тут. Человек сошел с 10-го дистанции, или как 10-го метра. Третий на 50. Второй 50. Третий на 60 метровый зашел. Теперь, сколько начали бегать? Они все начали, так? Они все стартовали, правда? Ты не должен быть тех, которые начнут хорошо и закончат плохо. Ты должен совершить твое поприще. Важно не как ты начал, важно как ты закончишь. Я вам скажу, этот человек такой же неудачник, как этот человек. Этот человек тоже такой же неудачник, как этот человек. Чуть-чуть до финиша не дошел. Чуть-чуть остается. Эти 3 закончили рейс. Это хорошо закончить, чем не закончить. Хорошо, слава Богу, что он закончил. Он войдет в Царство Божие. Это тоже закончил, тоже вторым, но награду, конечно, не получит. Но слава Богу, что он закончил. Он войдет в Царство. Золото только дается. Но человек получит венец. Что он закончил. Не только закончил, но он закончил хорошо. Был на первом месте. Иисус навек. Не просто вышел из Египта. Он не остановился, он не умер в пустыне. Все его коллеги и ровесники умерли в пустыне. Не достигли цели. Но он достиг. Халев тоже достиг цели. Но Иисус навек
совершил тишине и сохранил веру, и достиг его сил, и исполнил свое призвание. Сколько из вас? Я вам задаю этот вопрос, и пускай Бог и ваше сердце ответит на этот вопрос. Сколько из вас совершит и закончит, и совершит свое призвание? Сколько из вас тишине совершит? Сколько из вас исполнил волю, изволение Божье на его жизнь? О, Бог, помоги нам. Преклон свою голову, помолись Богу. Шабокоси катабокоси баламандо борокосондо. Есть предназначение, которое ты должен совершить. Есть цель, которую ты должен достичь. Есть призвание, которое ты должен исполнять. Поговори с Богом, чтобы Он тебе помог совершить и исполнять то призвание, которое Он имеет для тебя. Спроси у Него силы, мудрость и благодать это делать. Аминь. Иисус Навин 24, 29 стиха по 31. После сего умер Иисус сын Навин, раб Господень, будучи 110 лет, и похоронили его в пределе его удела, в Фамнав, сарай, что на горе Ефремовой, на севере от горы Гаша, и служил Израиль Господу во все дни Иисуса и во все дни старейшин, которых жизнь продлилась после Иисуса, и которые видели все дела Господа, какие Он сделал Израилю. То есть, Библия говорит, после всего Он умер и служил Израиль Господу во все дни Иисуса и во все дни все люди, которые жили против Него. Но где Он умер? Он умер на земле обетованной. Он умер на хананейской земле. Они наследовали наследство их. Аллилуйя. Аллилуйя. Я хочу закончить это проповедение на этом. Это хорошее заключение. Но я хочу, чтобы вы знали, что у Иисуса Навина были какие-то тоже слабости или ошибки. Это было бы нехорошо, если я вам это не скажу. Я вам скажу до конца. У него тоже были ошибки, но не очень, не очень грубые ошибки. Но вы должны знать их. Аллилуйя. Первое. Было время, когда он правил страной, во время его правления, когда он допустил грех самоуверенности в себе. Кто-нибудь должен считать это. Подготовьте микрофон. Откройте, пожалуйста, 9 главу Иисуса Навина. Или вы можете читать дома. С 1 стиха по 24 стих. Иисус Навин, 9 глава. 1 стиха по 24. Это почти всю главу Иисус Навин. Я вам расскажу, что случилось. Дело в том, что было время, когда они захватили, они побеждали, да, во всех, победили всех войнах, во всех войнах, так? И их враги, следующий враг, на который они должны были нападали, это была какая-то народность такая. И они знали, что они не могли противостоять война Иисуса Навина. Это народа Гаваона или что-то. Гаванитяне. И они, знаете, что они делали? Они хитрили, да? И они пришли и переоделись и делали себя как иностранцы, как другого. Они предали себя за другого. И сказали, помилуйте нас. Мы из другого народа. Мы знаем, что вы сильнее и так далее. Мы издалека. Видите, как мы наши одежды старые и так далее. Потому что мы путешествуем долгое время. Поэтому защищите нас.
И они составили, они так добивали у Иисуса Навина, у Израиля подпись, договор о ненападении. А вы знаете, как тогда заключали договор? Это завет, кровный завет. Ты должен дать свою кровь за другое, и что невозможно нарушать, короче. Это договор. И они составили Иисуса Навина и Израиль войти в договор с ними, чтобы не напали на них. И когда им пришлось воевать и уничтожать этот народ, как Бог приказал их уничтожать, потому что они были против Израиля вначале. Они их не пропустили через землю. Они обнаружили, что они уже с ними заключили договор. Потому что те, которые там, они посылали этих людей из своего народа. Тайно посылали. И он уже не мог это делать. Им пришлось жить, Израилю пришлось жить с этим народом. И с окружающими народами. И Библия говорит, что потом, через несколько лет, эти народы, которые не были выгнаны из Израиля, они стали жалоб в их плоти. В теле их. Они стали жалоб. То есть они, и через них приходили очень много неприятностей Израилю потом. Они попадали в войны, они попадали в всякие неприятности, потому что оставили, им надо было уничтожать, чтобы им жить спокойно. Но они не могли жить спокойно. Из-за этого. Это была ошибка. И давайте посмотрим еще 13 стих. Мы можем читать это. Вы можете читать это всю историю дома, но давайте посмотрим еще 13 стих. Израильтяне взяли их хлеба, а Господа не вопросили. Видите, в чем была ошибка Иисуса Навина? Всегда он спрашивал у Господа. Каждый шаг, что он вообще делает, он спросил у Бога. Заключить раньше он бы спросил у Бога. Заключил мне ли завет с этим человеком? Или с этим народом? Кто они вообще такие? Он не знал, но Бог знал. Бог ему сказал. Но вы знаете, почему он не спрашивал у Бога? Они даже не спрашивали у Бога, прежде чем войти в завет. Договор с этими людьми. Потому что Иисус Навин привык, он был самоуверенным, что он не может ошибаться. Но вы знаете, почему он не спрашивал у Бога? Они даже не спрашивали у Бога, прежде чем войти в завет. Договор с этими людьми. Потому что Иисус Навин привык, он был самоуверенным, что он не может ошибаться. Он привык одерживать победы. Он думал, что эти люди действительно устрашили, что они действительно боялись его, поэтому они пришли. И поэтому он был насколько уверен в себе. И поэтому я хочу, чтобы вы писали себе сегодня. Если у вас есть до какой-то степени, и очень часто лидеры, мы не можем различать, где самоуверенность, где вера. Вы здесь? Да, иногда мы говорим по вере, мы верим Богу. Но очень часто вещи, которые мы говорим, это уже не вера, а это уже уверенность в себе. Всякая уверенность в себе, самоуверенность, как называется, провалом. Но, когда мы говорим, что Господь, я не могу делать ничего. Я полагаюсь на себе. Я не могу делать ничего. Это увенчается успехом. И очень часто мы должны быть осторожны здесь. Это относится к вам и ко мне. Очень часто мы действуем в вере. Мы ошибаемся в вере в кого? В себя или в Бога. Мы можем попадаться в это. И Иисус, он был настолько сильным, что он попал в это. Он не считал, что нужно это спросить у Бога. Он пошел и все. Поэтому каждый шаг, который ты будешь делать, на Божьей ниве, на Божьей работе, научись спросить мнение Бога. Аминь. Научитесь. И как победить такой грех? Как победить такой грех? Или такую слабость? Если ты такой, который всегда самоуверенный, первый способ, как победить эту слабость. Ты должен научиться забывать прошлые успехи. Задние. Библия говорит, что простирая вперед, забывая задние. За то, что мы забываем не только неудачи задние, прошлые, но мы забываем также и удачи, и успехи прошлые. Мы простираемся вперед. Потому что если ты слишком много размышляешь о своем успехе или удаче в прошлом, ты начинаешь полагаться на себе. Библия говорит, что о старом не помышляйте. Забудьте древнее. И о старом не помышляйте.
Вы здесь? Добивайте от древнего и от старого, не помешайте. Это один способ. Второй способ, как можно победить такой грех. Во всем. Даже если ты сам это делаешь, научись давать Богу славу за все. Потому что Библия говорит, Исайя, что Бог не поделит свою славу ни с кем. Даже если это ты это заслуживаешь, не прими это в себе, дай ему славу. Я прошу вас, это очень важно. Следующая ошибка, которая у него была, или недостатка, это мы можем читать книга Судей. Это после Иисуса Навина. 2 глава, 1 и 2 стихи. И пришел ангел Господень из Галгала, Бог им, и сказал: я вывел вас из Египта, и вывел вас в землю, о которой клялся сам вашим, дать вам, и сказал: я не нарушу завета моего с вами вовек. И вы не вступайте в союз с жителями земли сей, жертвенники их разрушайте. Но вы не послушали глаза моего, что вы это делали. И потом говорит так. То, что я читал, то, что сейчас, да, это книга Судей, 2 глава, 1 по 7 стихе, это то, что я уже сказал, что они стали жалоб в их плоти, да, что они заключили союз с этими народами. Но это другое. Но я сейчас говорю о второй проблеме, которая у него была. 1 глава, книга Судей, 1 и 2 стихи. По смерти Иисуса вопрошали сыны Израилевы Господа, говоря: кто из нас прежде пойдет на Хананеев воевать с ними? И сказал Господь: Иуда пойдет. Вот, я предаю землю в руки его. И так далее, и так далее. Здесь вам надо быть очень осторожным, чтобы заметить эту ошибку. Но я изучал другие моменты в жизни Иисуса Навина. И я знал, что это верное утверждение, которое я сделал сейчас. Там, где Иисус Навин был силен, там Моисей был слаб. Там, где Моисей был силен, там Иисус Навин был слаб. Иисус Навин был силен, у него было преимущество в том, что он привел народа в наследство, владение их, землю обетованную. Моисей вывел народа, но не смог привести их в землю обетованную. Так? Это была слабость Моисея, правда? И преимущество Иисуса Навина. Но у Моисея было преимущество, которое было слабость Иисуса Навина. У Моисея было преимущество в том, что он оставил за собой лидера, последователя. Он оставил этого же самого Иисуса Навина. Воспитал конкретного человека, лидера. Потому что он понимает, Бог всегда работает через человека. Но Иисус Навин не воспитывал никого конкретного. Он не возлагал руки на кого. И знаете, что он делал, когда он должен умереть, когда он знал, что он должен умереть? Он стал перед народом Израилевым. И он сказал: Израиль, вы будете сегодня, кого вы будете служить? Господу или нет? Вы будете служить и послушаться его словам. Он считал им все закон. И вы знаете, что Израиль сказал? Что народ сказал в это время? Когда Иисус Навин спросил у Израиля: вы будете сегодня, кого вы будете служить? Богу или нет? Что они сказали? Конечно, Богу. Это царя, это было во время Самуила, но это попозже. Но тут они выбрали служить Богу. Он сказал: но я и дом, а сам и мой дом, мы будем служить Господу. И они тоже выбрали служить Господу. Вся Израиль выбрали служить Господу. И даже на том месте, которое мы уже читали сегодня, написано, что при жизни Иисуса Навина все служили Господу. И даже при жизни старейшины, которые еще жили после Иисуса Навина, все служили Богу. Но как только что эти умерли, все, которые жили при его жизни, все не было кому вести. Как
был он, когда Моисей умер, и все остальные люди умерли, он был последователь. Вот теперь в этой главе, и когда война уже пришла против Израиля, они не знали, кто вести, кто должен их вести. Народ был в замешательстве и начали молиться. И Бог дал времени. Заметьте себя какой-то факт в Библии, в Ветхий Завет. Какая книга идет за книгой Иисуса Навина? Судьи, молодец. Что характеризуется эта книга? Что характеризует эта книга Судей? Период отступления, это правда. Почему отступление? Почему Судьи называется? Потому что не было лидера. Ведь эта книга Судей, это после смерти Иисуса Навина наступила такая темная история в истории Израиля. Когда с одного лидера передается другому, не было определенного, естественного лидера. Это образовалась пропасть. Время, которое анархии, даже в это время, в этой книге, именно в этой книге написано, что народ, я не помню, где это точно написано, но написано там, что после смерти Иисуса Навина, что Израиль делали, что хотели. Народ поступал, как он хотел. 21-25, да? Считай дальше. В те дни не было царя в Израиле. Вот, да, это. 21-25. В те дни не было царя у Израиля, не было руководителя у Израиля. Каждый делал то, что ему казалось праведным. Вы слышали? Каждый делал то, что ему... Это не просто единственное время. Каждый делал... Это после Иисуса Навина. Каждый делал то, что ему считалось праведным. Это в книге Судей такая. Это было после того, что шло после Иисуса Навина. А почему эта ошибка не была у Моисея? Потому что у него было кого? То? Потому что он воспитывал Иисуса Навина. Аминь. Если ты хочешь быть сильным лидером, ты должен воспитывать других лидеров. Ты знаешь, ты должен иметь последователей. Если меня уберут сегодня, коммунисты или кто-нибудь, кто придет во власть, я знаю, что 10 Sunday восстанут после меня. Может быть 100 Sunday восстанут. Может быть 1000 Sunday восстанут. Я не боюсь этого. Поэтому мы воспитываем вас. Аминь. Я не имею в виду Sunday, то не там темнокожий, но я имею в виду таким же духом. Аминь. Господь, я благодарю Тебя за это слово, которое